Над топью болотной туман заклубился. Великий колдун с этой грязью смирился, скрывает трясина княжну от венца. И гордость сегодня не красит лица. Стоит у болота серебряный маг, с досадой глядя на злосчастный овраг. От бабки морской унаследован дар лягушкой скрываться средь тины и чар. Колдун подождал бы, пока бы сама она приползла бы, набравшись ума. Но Гвидон торопит: верни мою дочь. И маг здесь весь день пропадать обречен. Зачем ему чувства, зачем ему страсть? Причина похода — корона и власть. Он хладен, как лед, он расчетлив и строг, но тот преподаст ему новый урок. Когда в твоем сердце не светит звезда, любая дорога ведет никуда. Кто ищет лишь выгоду, пряча лицо, тот сам попадется в глухое кольцо. И магия меркнет, и сила пуста, где правит гордыня и лживые уста. А было ведь время, он верил словам, и сердце свое открывал небесам. Моргана змея притворилась святой, чтоб тайну украсть и нарушить покой. Постель расстелила с Артуром царем, и Мерлин остался сожженным нутром. Его предавая, его гнали прочь, и светлая вера низвергнулась в ночь. С тех пор милосердие — ненужный балласт. Теперь он лишь сам за себя все отдаст. Предательство рушит святые мосты, рождая из пепла цветы пустоты. Кто предан был другом, не верит любви, тот носит холодную зиму в крови. Идут годы вдаль, но не лечится боль, и циник играет привычную роль. Яростный бой за юных колдуней вставала горой. Хотел он Маргаду отправить в костер, но гнев на невинных свой слепо простер. Хозяйка лесов от расправы спасла природных сестер и удар отвела. Колдун проиграл, истощив колдовство, Моргане отдав в тот момент торжество. Он злится, но все ж уважает Ягу. Такую бы лучше не видеть врагу. Вернемся к болотам, светает едва, и квакает к хорам дурная братва. Дрожит ученик, обнимая кувшин. Учитель, я скот, не полезу один. Полезешь, как миленький, рявкнул колдун, иначе познаешь полет моих рун. Мальчишка вздохнул и пошлепал в грязи, пытаясь лягушек ловить на мажи. А макорща нос принимает улов, готовясь к лапзаньям без ластовых слов. Скользит по губам бородавкой слизь. О, гордость велика, с грязью смирись. Лягушки летят в приготовленный шпан, корона покроет позорный изъян. Наследник с кикиморой влит на века, Гвидон от престола смахнет дурака. Я в тени останусь, плетя свою нить, чтоб через наследника все подчинить. Законным путем покорится страна. Я кровь не пролью, но возьму все сполна. Идет
Мальчишка дрожит от болотной возни, несет ему жабу. Учитель, взгляни, огромная тварь, не она ли княжена? Я ног уж не чую, пощада нужна. Поной мне еще, процедил чародей. Ступай за другою, давай поживей. С брезгливостью смотрит, как же жирна. Послам на жаркое сгодится она. Продам за монеты, чтоб смыть свой позор. И в топе устремляет разгневанный взор. Вылазь, Василиса, я выпарю всласть. И жабе целует зеленую пасть. Она умиленно выводит ква-ква, а у колдуна кругом голова. Чудаков к нам заносит земля. Раздался чарующий глаз хрусталя. Пред магом девица из синей волны. Глаза озорства и загадки полны. То дивная нечисть, нездешняя стать. Красучью словами нельзя описать. Наследница власти морского царя, чей облик сияет, как в небе заря. Струится одежда прохладой ручья, и синие когти острее копья. С надменной усмешкой глядит на него, ничуть не страшась колдуна самого. Куда подевались лягушки мои? А смертный им шепчет признание в любви. Неужто не сыщешь красавиц других? Зачем же смущаешь питомцев моих? Как жалкий прислужник целуешь ты жаб. Хоть с виду надменен, на деле как раб. Смотри, как влюбилась под действием чар. Обидишь малышку, ответишь: мой дар. Колдун пошатнулся, незыблемый лед. Вдруг дрогнул, пуская тепло напролет. Не только нездешняя прелесть лица, а дерзость, что бьет прямиком в гордеца. Она не боялась, смеялась в глаза, и в сердце холодном проснулась гроза. Вдруг вспомнилась боль от старинных измен. Он так испугался таких перемен. Страх стать уязвимым рассудок сковал. Он вполз их цинизм на себя заковал. Скрывая за грубостью вспыхнувший страх, он желчью ответил в жестоких словах: а что ты мне сделаешь? Зубы сцепил и жабу в ладони назло придавил. Так выпадом резким бежал он от чувств, чтоб снова не стать поликоном без уст. Померкло вдруг небо, запахло грозой, и ты споришь, глупец, с озерной княжной. А то закипело, поднялся бурун, в огромный поток превратился тайфун. Закрыл ученик от испуга глаза, смешались в пространстве вода и гроза. И мага швырнула в бушующий смерч, чтоб гордость его непомерную сжечь. Макушками древ, забыв про престиж и магический гнев. А с ним из кувшинов летит кувырком зеленая стая на княжеский дом. А князь мирно чай раскивал будру, и вдруг водопад разорвал тишину. Посыпались шабы на стол и в пирог, и рухнул великий колдун на порог. Промокший насквозь, весь в болотной траве, зеленою ряской на голове. О, жажда величия, смешон твой финал, когда попадаешь в нелепый скандал. Мечтал получить королевскую власть, а с неба свалилась лягушачья масть. Интриги сплетаются в липкую сеть, но в грязь с высоты суждено полететь.
онемел, вытирая лицо, взирая на жаб, облепивших крыльцо. Но смех разорвал тишину, словно гром. С таким женихом не соскучится дом. Я так понимаю, невесту искал, и методом проб ты их всех целовал. Ты в нашу семью органично вошел, по дурости ровню мгновенно нашел. Наследник с кикиморой жизнь разделил, а ты целый выводок жаб притащил. Но знай, что гаремы я тут не терплю, жену лишь одну я тебе уступлю. Колдун горделиво стряхнул с себя слизь, глаза его гневом холодным зажглись. Смеетесь, Гвидон? Прошипел чародей. Я сам не в восторге от этих затей. Одну только жабу желаю забрать, чтоб зятем законным немедля вам стать. 20 циников встретились в луже интриг, где каждый для выгоды прячет свой лик. Князь хочет избавиться с пользой от чад, колдун за корону терпеть это рад. Они друг для друга ступени во власть, никто не позволит сопернику пасть. Иди, приведи себя в божеский вид, Гвидон, отсмеявшись, ему говорит. И чтоб до заката ни жабы одной в саду не осталось, зятек дорогой. Послы уж приехали, в залах сидят, другие в дороге на праздник спешат. Убрать земноводных изволь, наконец, не то позоришь мне этот дворец. Колдун стиснул зубы и молча ушел, надменно в грязи он к покоям побрел. Пусть сей не достигнут аббаты во сне, корона по-прежнему светит во тьме. Послы, пряча квак на устах, великий волшебник познал горький крах. Но тот, кто душою сломался давно, довяжет интриг до конца полотно. В нем теплится свет, но зажат в кандалы, в сетях вероломной и вязкой мглы. Ему предстоит еще много пройти, чтоб сердце живое под льдом обрести. Смех, забудется странный нелепый грех. Озерная дева в подводной тиши почувствует отклик суровой души. Ей дерзкий упрямец пришелся по нраву, на сердце его она чувствует право. Маг непреклонен, лишь власти венец, сбежавшая жаба. Скитанием конец, он ищет княжну, чтоб забраться на трон. Но образ озерный крадется сквозь сон. Над башней дворца собирается ночь. Про жабы все квакают, прыгая